Кордони Одеської області заблоковані 450 кілометрів спільної межі з невизнаним Придністров'ям, закриті для перетину від початку повномасштабного російського вторгнення. Російська армія закамуфльована під миротворців блокпости проросійська пропаганда, яка лунає з того боку. Додаткові виклики для жителів громад Подільського та Роздільнянського районів. Політична ситуація в самому Придністрові загострюється на тлі активних євроінтеграційних кроків України и Молдови. Невизнаний регіон опинився між двома напрямками Впливом Москви з одного боку та перспективою вступу до європейського союзу, який президент Камая Санду обіцяє вже у 2028 році. Проте росіяни все ще намагаються зберегти свій вплив у контрольованій сірій зоні. Тому проросійські ініціативи на кордоні з Одесьчиною розцінюються як потенційна загроза своїм поглядом. Про виклики та яка подальша доля самопроголошеного ПМР поділився громадський діяч Олег Хвощевський. Він родом з Тирасполя та за підтримку України влада заборонила йому в'їзд на батьківщину. Олег живе в Одесі та уважно слідкує за політичними процесами у Молдові і тримає зв'язок з земляками. А відео з його сторінок набирають десятки тисяч переглядів. В Молдові всі ми знаємо і всі ми друг друга поздравляємо пройшли вибори парламентські. Теперь там и парламент проевропейский, и президент проевропейский. И очень хорошо, это, конечно же, для нас всех. Одесса уже более-менее может себя чувствовать спокойно, потому что оттуда не будут никакие гадости делать, да? не будут никакие самолетики там приземляться с оружием для Приднестровья. И в это же самое время там Санду очень хорошую политику проводит, она делает очень большие, хорошие реформы. Кишинев сейчас расцветает все это видят в Приднестровье. А Приднестровье наоборот, Россия прекратила помощь. И в Приднестровье сейчас происходят ну, буквально э, страшенные вещи. Они не знают, где брать деньги. Сейчас они очень сильно давят на бизнес Приднестровский. Э, очень много бизнесменов сидят сейчас по тюрьмам. И обвинения просто они, ну, с, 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 точки зрения европейского цивилизованного человека, они просто абсурдны. Но сейчас, к примеру, там судят двох бізнесменів, им прокурор запросил по 6 лет тюрьмы за незаконні заняття валютними операціями. Тобто, що вот мы можем в любой стране да, прийти, э, гривну на долар, да, в Україні, к примеру, или на євро. Там у них не было лицензии, они там меняли в какой-то криптовалюте доллары там на этот вот по 6 лет тюрьмы. Ну представьте. Один там сидит за то, что у него просто кошелек. Ему там тоже хотят до 4 года тюрьмы за то, что на его этот электронный кошелек какие-то незаконные деньги какие-то откуда-то капали. Да? Ну, это же бред, бредный вообще в 21 веке такой, потому что денег нет. И получается, они их э, за какие-то вот такие преступления, они их держат в тюрьмах по 5, по 6, по 8 месяцев, потом суд им какие-то дают срока, или откупайся, да, давай деньги, потому что ну, нет у Приднестровья сейчас возможности себя прокормить. Потому что их поставили в равные условия. Зараз газ перестало Росії давати бесплатный, да ні всі предприятия зараз не можуть работать, не можуть конкурувати з э, іншими предприятиями там, молдавськими, там европейскими. И зрозуміло, що зараз у них очень, очень плохо. Придністров'я без російського газу поставило економіку на межу колапсу з 1 січня 2025 року. Російський Газпром припинив постачання газу. Через територію України до Молдови, а відтак і до Придністров'я, великі промислові підприємства у ПМР зупинились. Енергетика працює на мінімумі, а регіон опинився під тиском політичної та економічної невизначеності. Експерти кажуть, економічна залежність може стати стимулом до реінтеграції, повернення так званого ПМР до складу Молдови. Виход у них тільки один зараз. і вже це місцеве населення. Ну ж допонял Раніше там. как-то ну, сильно там быковала так скажем, да, в сторону Молдовы, то сейчас э, они уже по-другому начали относиться, потому что понимают, что они выезжают по молдавским паспортам, у них они не могут со своими паспортами никуда за границу выехать. Поэтому они должны с Молдовой дружить. С другой стороны, когда начинаешь объяснять и говорить, а какая причина вообще вот для конфликта была в Приднестровье, но причины же нет. Вы ездите в Молдову, они ездят к докторам, доктора их лечат, потому что нету там медицины в Приднестровье. Они в Молдову за продуктами, никаких после 92 -го года не было никаких волнений, никаких убийств на национальной почве. Ничего не было этого в Приднестровье. Вот эти миротворцы, которые там стоят, абсолютно ненужные дармоеды, которые это реально оккупационные, оккупационные войска. Потому что там ну, нет ни одной причины их там держать. И Майя Санду об этом, президент Молдовы, она уже, наверное, 8 раз это требовала просто. Уберите с нашей территории войска ваши. Они не нужны. За неофіційними даними, у складі так званих миротворчих сил Росії у Придністров'ї налічується дві тисячі військових, основна маса яких патрулює блокпости та військові об'єкти. Чого чи кого саме боїться невизнана республіка, невідомо. Та от громадяни Молдови людей в камуфляжі вже не бояться. Не секрет, що у Придністров'ї фактично усі ключові підприємства та комерційні структури контролює група шериф супермаркети, АЗС, банки, мобільний оператор. І футбольний клуб Шериф належать місцевому олігарху Віктору Гушану, який має значний вплив на політичні рішення в регіоні. Довгий час він допомагав зберігати прокремлівський режим в регіоні. Проте зупинка поставок російського газу може поставити крапку і на його доходах. Подейкують, що місцеві еліти вже бачать безперспективність існування недореспубліки між Україною і Молдовою. Приністров'я вольється в Молдову. И Санду этого хочет, и европейские лидеры заявили, что они возьмут Молдову в Евросоюз, если Приднестровье даже будет просто в составе Молдовы, как на правах автономии, как ГГУЗИ. И у этих нет выхода. Вот еще раз говорю: до россиян это уже доходит. Ну, сколько можно издеваться? Понимаете, Молдовия, понимаете, это уже другой мир, сейчас Молдова и Приднестровье, они вот уже приезжают, как вот из Приднестровья они сейчас приезжают в Кишнев и вот так вот на, на все смотрят. Там, я даже разговаривал, у меня друг есть, мы там боксом вместе с ним занимались, он прокурор города Бендер с молдавской стороны, там же в Бендерах две власти, Приднестровская и Молдавская, они поделили город. Он говорит, я раньше говорит, тоже взятки брал, говорит. А сейчас мы, говорит, на Маю Санду молимся, потому что я брал взятки, но мне надо было делиться с начальником, там еще, еще что-то. Сейчас мне ни с кем не надо делиться. Я спокойно сплю. Мне никто не может позвонить, сказать, возбуди какое-то дело на тру. Абсолютно европейская уже страна, она уже готовая просто в Европу. И Приднестровье, конечно, но это другой мир. Другой мир. И для них сейчас это последний шанс в этот свободный мир зайти с Молдовой. Потому что в Молдове есть около 30-40%, которые не хотят видеть Приднестровье под каким соусом в Молдове. Они не хотят, они говорят, а зачем нам это? Зачем нам вот это надо? Нам свои, свои платников мало. И просто вот абсолютно не хотят. Это, есть очень много таких людей. Не надо, вот пусть у нас их, они их, все. У нас свое, у них свое. Понимаете? Поэтому им надо сейчас молиться на Майю Санду, чтобы она действительно встретилась, чтобы они на хороших условиях зашли. Сейчас для России этот регион становится, вот Днестровский, он менее важным, он не оправдал надежды. Они очень надеялись там, на выборы, на провокации, что там будет. Но уже люди, люди другие. Если в 92 году не было интернета, как обманули все, как война началась? Обманули просто людей. Не было телевидения, не было ничего, не было интернета. Было одно радио, такая радиоточка висела у меня. В квартире этот вот и они с утра до ночи по этой радиоточке убили там того-то румыны пришли а, страшно страшно люди ничего не знали развал советского союза Думаю, бог его знает что там за румыны еще помнили там что они там вторую мировую воевали там на стороне гитлера да и, и, и все это вот люди перепуганы тогда они еще брали оружие чтобы глупыми были Забитыми. сейчас с развитием интернета, знаешь, говорю, кто вот сейчас? Они надеялись, что кто-то много принестровцев поедут воевать против Украины. А единицы поехали. Там два или три человека поехали воевать. Понимаете? Тоже для Москвы это удивительно. Они там влаживали им в головы постоянно. Одно, а люди все-таки читают, понимают. Молчат, да, боятся выходить, что-то говорить. Но Не, бил, не не, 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 пошли воювати, не На сам кінець Олег Хвощевський закликає земляків не відхилятись від курсу в Європу і разом з Україною виборювати своє вільне життя. Ну, я би хотів вам сказати, земляки, що у вас ви, во-первых, пам'ятаєте, як ви їздили в Одесу сюди, який прекрасний випад, щоб завжди Ми, ви, я там з 18 років, помню, все время в заток ездил. прекрасная страна Украина, мы всегда жили как там, братья, как... Мы ездили в Кишинев, там э, у нас никогда никаких проблем, и сейчас у вас никаких проблем нет, и сейчас вы ездите сюда, вам кто-то что-то говорит, да, даже номера вот эти вот ваши проезжают сюда, вы на своем языке говорите на каком хотите, вас никто не трогает, забудьте все вот эти вот пропаганды, всех этих киселевых, идите у вас последний шанс, это идите мол, с Молдовой в мире. Пожалейте своих детей. У них же весь мир открывается. Учитесь английскому, английской мове. Учитесь, чем больше языков вы будете знать. В Молдова 30 тысяч детей отправляет в Румынию каждый год. Они бесплатно учатся в Румынии. И потом приезжают специалисты, они остаются и по всей Европе работают. И обеспеченные, богатые люди по 3-4 тысячи евро получают. А вы что получаете? 200 долларов и рады, и сидите там, вот, у меня преподавательница там знакомая в университете. 200 долларов получает, господи, в университете. В Кишиневе уже получают по 1000 евро, минимум. В Кишиневе, а вы там все по 200 долларов. Ну куда это годится? Так что давайте это, думайте, идите в Европу.